But at the same time, to please the other person, you should not speak untruth. И в то же время для того, чтобы сделать приятное другому человеку, не нужно говорить неправду. There is an example. Вот есть пример. A hunter who is trying to kill a deer, the animal. Вот охотник гнался за оленем. By shooting the arrow or by shooting the gun. Ну, неважно с чем, там, с луком или с ружьем, важно, что гнался. But in this example, it is arrow in the olden days. Но это пример старый, тогда он с луком бежал. So the deer was running. И вот олень бежал. And there is a saint sitting in the ashram. He has seen the deer running in that direction. И там как раз сидел святой, медитировал и увидел, что олень пробежал. In a few minutes, the hunter also came there. И через какое-то время охотник тоже к этому прибежал. And the hunter could not know in which direction the deer has gone. И охотник не знал, в какую именно сторону побежал от этого места олень. The hunter asked the saint, "Please tell me in which direction the deer has gone." И охотник спросил этого святого, в какую сторону побежал олень. So now the saint, if he speaks the truth, и теперь, если этот святой скажет правду, and tells the hunter the direction in which the deer has gone, и покажет ему, в какую сторону побежал олень, скажет ему, в какую сторону побежал, the hunter will kill the deer. Тогда охотник убьет оленя. So his speaking of truth made the deer to be killed. То есть его речь правды убьет оленя. If he tells lie to the person who says, "No, the deer has gone that side," А then he если has. он скажет неправду, что олень побежал вот в другую сторону, So being a saint, he spoke будучи untruth. святым, он не может говорить неправду. So how to solve this riddle? И как же решить вот эту задачу? Then the saint said. И тогда святой сказал. The saint said that I can't answer you because you know the one who has seen cannot speak, the one who speaks cannot see. А святой сказал, я не могу тебе ответить, потому что тот, кто видел, тот не говорит, а кто говорит, тот не видел. So this meaning also seen and know is the same. The eye can see but cannot speak. The tongue can speak but cannot see. Ага, но это как бы означает также, это много смыслов на самом деле, означает, что глаза не могут видеть, но они не могут говорить, а рот он может говорить, но не может видеть. А также это вот известное высказывание, что тот, кто знает, тот не говорит, а кто говорит, тот не знает. Ну да, ну много уровней у этого высказывания. So then the hunter thought this is some innocent fellow, and then the hunter went away. И тогда охотник подумал, ну это какой-то сумасшедший, и ушел. So when, for example, when you have to save an innocent person, вот, например, когда вы должны спасти какого-то невинного человека from danger, от опасности,
then if you have spoken the truth, then the person will be in danger. Ну вот, например, если бы вы сказали правду, тогда бы человек, у него бы был, был бы вред для человека. So in that situation, Вот в такой ситуации you may not speak the truth because you have to save the person. вам не нужно говорить правду, потому что вы должны спасти человека. But in normal circumstance, to please another person, you should not speak untruth. Ну и также в обычной жизни для того, чтобы принести кому-то какое-то удовольствие, тоже не нужно ему говорить неправду. This we can know this very easily. Это легко распознать. So we have to use our speech in a proper manner. Вот мы должны использовать нашу речь надлежащим образом. So our emotions will determine what we speak. И вот наши эмоции, они определяют то, что мы говорим. And also what we do. И то, что мы делаем. So how we do, how we behave. То, как мы себя ведем. That will surely determine or surely show what type of emotion which we are expressing. Это совершенно определенно, четко определяет, какие эмоции мы выражаем. So what he says is, и вот то, что он говорит, это our immediate goal is to liberate ourselves from the rule of the emotion. Наша немедленная цель – это освободить себя от управления эмоциями. We should not allow the emotion to dominate our speech and action. Мы не должны позволять эмоциям управлять нашей речью и действиями. So we should try to get liberated from the dominance of the emotion upon ourselves. То есть мы должны постараться освободиться от владения эмоциями над нами. And that can be possible by applying our thought and reasoning properly. Our thought и and reasoning. Это возможно, если мы правильно будем использовать наши мысли и здравый смысл. И рассуждение. He says that we must keep our head above the water of emotion. Значит, и он говорит, что мы должны держать нашу голову над поверхностью воды эмоций. Ну, как бы вода, она олицетворяет эмоции. Или эмоции, вот оно. Emotion is like flowing water. Эмоции – это как вода. And maybe our body may be deep in the water, but we have to keep our head. Head means our thought and reasoning. We have to keep above the emotion. Но вот наше тело, оно может быть погружено в воду, но наша голова должна оставаться над водой. То есть это значит, что наш ум должен оставаться над эмоциями. So we continue next class, Vasudeva. И мы продолжим на следующем Now we have классе. tea break.